Свидетельство о продаже Гайде Тибелин купцу Эль Кубиру. Подпись. Фернан Марсер. Свидетельство о продаже алмаза Тибелин голландскому банку. Подпись. Фернан Марсер. Подлинность документов сомнению не подлежит. Я сожалею. Да, я сожалею. Вы сожалеете? О чем? Я сожалею, что в ту ночь, убив отца, в живых оставил дочь. Вы чудовище. Чудовище, чудовище, к ответу его. Фернан де Марсер, убийца его, к ответу его. Позор, позор, позор. Позор, позор, позор. Как интересно, как любопытно. Ну что за страсти, ну что за прыть? Хотя под маской лица не видно, но мы сумели его открыть. Мы едем, прошу понять, о вашем браке не может быть и речи. Отец, я не могу в такой момент оставить их одних. Никто не ждал беды, но вдруг гора легла на наши плечи. Мы едем, при чем тут ты? Пускай Марсер теперь заботится о них. Неправда, все это сон. Явился кто-то веселье колесом. Выходит, что мой отец вор и убийца, законченный подлец. Вы знали, скажите, мать, ну что мне делать, так же, что ли, воровать? Или пойти и удавиться, сынку работорговца и убийцы? Это я виновата, я, это я его предала, это я перестала ждать, это я поверила лжи. Боже праведный, воля твоя, накажи меня, накажи, рассуди на любую казнь, но дети от нее избавь. Летят, мечта о счастье владеет нами и не страшит нас. Боль утра на карнавале свои законы, своя мораль, лети за счастьем, не знай печали, раскинув крылья, и глядя вдаль в разгаду стрелья, и ты хренаться, раскинув крылья, и глядя вдаль, лети за счастьем, не попадайся, а попадешься. Вот я, бедный я, вам-то что, да вам все прекрасно. У вас дом и семья, а моя судьбина ужасна. Всю жизнь мою ни отца, ни матери, ни любви, ни ухода никакого. Зато меня били голошматели, почитай, места нет на мне живого. Папа! Мама, у меня на сердце рана. Где вы были? Ну зачем меня родили? Деньги красть, да быстро бегать, живя средь жулья. Что еще осталось мне делать? Зачем меня бросили родители хоть бы раз? Посмотреть на эти рожи, найдите их, я прошу, найдите их, а потом их со мной судите тоже.
вечно сгину я один. Помоги, о Боже! Кто на свет меня родил, чтобы не сдохнуть, сдохнуть должен, папа! Я обложили мальчика бедного. Убейте лучше меня, раз вам легче станет от этого. Папа, мама. На свете тысячи сирот, среди которых никто алмазов не крадет в чужих хоромах. На свете множество чудовищных детей произошло из благороднейших семей. Из благороднейших семей. Заветы Божьи, как один, мы помним с детства. Не убивай, не укради, не лжесвидетельствуй. Но постоянно хочет взять над нами власть. Соблазн убить или солгать, или украсть. А потому совет один себе усвой, что каждый держит свой ответ за выбор свой. А потому разумей и затверди, и для отцов, и для детей закон один. Отец, но это несправедливо. Если правда ребенка бросили, и он вырос таким отпетым, что никто не виновен в этом? В данном случае спрашивать не с кого. Что тебе, да мальчишки, мерзкого? Прошу! Прощение! Ваша честь! Но ведь где-то его родители есть. Мальчик брошен был, притом тому свидетель. Этот дом. Как этот дом? Не может быть, чему свидетель этот дом? Как интересно, как любопытно, чему свидетель этот дом? Когда-то я бродягой был, простите, ваша честь. И как-то вечером решил я в этот дом залезть. Той ночью ветер был и дождь, и вижу я в потьмах, как кто-то вышел в эту ночь со свертком на руках. Закопал он этот клад, а сам исчез во тьме. Эгей, вертуча, я сказал, как повезло тебе. И раскопал я этот клад, и развернул его. А там лежал грудной малыш, и больше ничего. Эгей, вертуча, я сказал, предай его земле. Но в это время он чихнул и улыбнулся мне. Что? Не может быть! Ну, что дальше? И я отнес его в приют и опекать хотел. Но вырос только вор и плут, и мастер грязных дел. И он пошел своим путем, а я пошел своим. Но до сих пор не знаю, кто живьем его зарыл. И... опознать его вы не смогли бы? Нет! Ночь была,
И шел он торопливо, хотя пеленка там была. Со мной она везде, красивая косынка и вензель Э и Д. Что значит Э и Д? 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 Это означает Эрмина Данглар. Вы заживо похоронили сына. Вы заживо похоронили сына, заживо похоронили сына, вашего сына, вашего похоронили заживо. Вы чудовище. Вы заживо похоронили сына, заживо похоронили сына, вашего похоронили заживо. Вы заживо. Ну это, наконец, невыносимо. Сына заживо. Невыносимо! Сына, вашего похоронили заживо. Невыносимо! Вы заживо похоронили сына, заживо. Он не дышал! Похоронили сына. Я! Вашего похоронили заживо. Отыскался сын, господин Мельфор. Но так как он оказался вор, то на этот раз закопайте его, господин Мельфор. Закопайте вновь на хороший срок, чтобы больше он никогда не мог беспокоить вас. Слова найти. Есть твой дом, он ждет тебя. Боги решили душу мою спасти. Я устал быть один.
из родины без имени. О, мой мальчик, мой сын, прости меня. Столько зим, столько лет потеряна, утрачена, как из мрака на свет. Все кончено, все начато. Знаешь, как много мне, знаешь, как много нужно тебе сказать. Есть у Эрмины сын, у Белого дома. Это сон, это мой дом.